Тяжелый соперник, все, все время тяжело было на этих полях играть. На выезде все время тяжело играть, еще судьи немного помогли им. Ну, впечатление хорошее, потому что выиграли, вырвали победу. Соперник очень грубо играл. Они практически мяч не играли, они все в ноги, пожестче. Ну, ты, наверное, такая установка была у тренеров, выключать, жестче играть, не давать больше с мячом играть. Они без мяча практически играли, поэтому мы все в ноги прыгали. Наверное, на первый план сегодня уходила борьба, именно самоотдача. Ну и кто выиграл борьбу больше, те и победили. Столько грубости со стороны Днепра. Это, наверное, часть тактики была? Я считаю, что судья виноват, сам распустил игроков. Надо было сразу с самого начала наказывать, и все бы было бы нормально. Не было бы таких грубостей. Бежал страховать на подбор. Получилось так, игрок подсел, это игровой эпизод. Ну, такое в футболе бывает. Ну, мы рады, что ты проявил характер. Что случилось в эпизоде, когда ты получил микроповреждение? Ну, я закрывал мяч корпусом, защитник на полной скорости с колена в бок. И они так три раза подряд в одну и ту же точку. Как ты себя сейчас чувствуешь? Нормально. Ну, медики там, лед, таблетки, уколы. Все хорошо, надеюсь. Буду сейчас в вторник тренироваться. У словах агресівності першого тайму з Янакова поменяли в принципі в конце тайма из -за, за травми. А, можна ли сказати, що «Динамо» става стільки від вот агресії протипоставити агрессию? Та ні, та ж потрібно було грати в футбол, а не отвечать грубостями на грубися. В принципі, ми так і питалися грати, і слава богу, забили і все добре. Дніпро відверто застосував тактику дрібного фолу, яка межувала ну, на рівні необґрунтованої агресії. Ну, это один из таких тактических элементов сегодня в футболе, и мы плохо, что не среагировали на это, мы кричали, подсказывали ребятам, чтобы они не, не меньше с мячом, а больше заставляли мяч двигаться. То есть в этой ситуации надо мяч, заставлять мяч двигаться. Но порой доходило, порой нет. Конечно, и было много срывов атак. И... То есть, ну, радует то, что второй темп был уже немножко такой получше, поагрессивнее и порезультативнее. Конечно, то есть агрессия должна быть на футболе в рамках правил, соответственно. Но то, что у нас активнее заработали фланги. И мы начали бежать в рухную площадь. Стал мяч ходить в середине поля. Игроки обороны начали так надежно перекрывать опасные зоны. Ну, то есть, и, то есть довели до победного конца.